огромнейший привет мне снова приятно быть с вами и сегодня я получил заказ с Айвана с каталога номер один вот с такого каталога вот с такого наконец-то я уже дождался потому что здесь тоже много чего интересного и кому это интересно приятного просмотра итак начнем вот в первую очередь хочу показать вам вот пришли вот такие часы это вот такая коробочка от часов вот вот такая. Она идет тут так именно хорошо запакованная. Вот. Сейчас покажу. Как она вот, вот с такими вот с пенопластом она вот идет. Такая вот хорошо. Мне еще нравится Вейвене, что они хорошо пакуют, что если даже что-то где-то ящик где-то будет падать, то ничего именно продукту не будет. Вот. И покажу сами часы. Вот они вот такие. Вот такие вот часики. Очень интересные. Только имеет богатый вид. Вот. Вот такие вот хорошие. Вот здесь идет на батарейке. Они продаются без батарейки. И здесь, вот видите, здесь надо сначала открутить. Вот, а потом уже батарейка, потому что так они не снимется. И надо желательно маленькую отверточку, потому что я уже и ножом пробовал, ничем. А так у меня была такая одна отверточка, небольшая, плоская, то я еле-еле открыл его. Вот. Вот ну, такими вот идет вот она и с ножками. Вот. Вот такая вот. Прикольная. Мне очень она понравилась. Вот. И я решила именно заказать. Вот такая вот. Прикольная. Вот. Слава Богу, что работает. Меня это очень радует. Вот. Ну, такая интересная. Следующая. Это мне заказали вот такой гель для душа. 750 миллилитров. Если вы знаете Essential. Вот. Это идет аромат тайны. Вот такая она. Вот, полупрозрачная, такая красная. Ну, вы все пробовали, знаете. Вот. Мне эти все души вообще гели нравятся. Вообще шикарные. Вот. Еще заказали такой гель для душа вот вот такой это уже идет нас сейчас я вам скажу водоспад свежести вот также 750 пятьдесят миллилитров вот такая свежий очень запах классный вот такая вот еще баночка вот Бан. дальше заказали у меня вот 700 миллилитров это уже идет шампунь это идет питательный шампунь и ополаскиватель два в одном, абрикос и масло ши. Вот, вот такой вот шампунь. Вот, я брал в маленьких, а это у меня решили заказать большую бутылку. Вот, все вы его знали, пробовали. Вот такой. Ну, мне вообще Nature нравятся вот эти шампуни. Вот, классные такие. Нравится очень сильно. Вот. Следующая шампунь, это я уже себе заказал. Также здесь 700 мл. Это питательный шампунь, ополаскиватель. Также два в одном, мед и клюква. Ну, конечно, запах вообще обалдеть. Мне очень нравится именно вот такой, знаете, зимний такой запах. Такой сладковатый, приторный немножко. Ну, я люблю сладкие запахи. Ну, мне очень понравился и решил попробовать. Это шампунь для всех типов волос. Вот решил попробовать такая вот новогодняя упаковочка со снежинками, вот прикольно, вот. Следующее у меня вот заказали Solutions, вот это идет это идет очистник для лица, типа умывалка, пена, вот такая. Вот, кстати, у меня часто брали, вот с таким он идет, вот дозатором вот что нравится что заболтали да и именно по дозе именно сразу и по дозе и пенка ну, интересно очень много кто берет очень нравится потому что э, что хочу сказать э, что в, э, кожу не сушит увлажняет вот и такой придает э, свежий вид кожи очень такой неплохой 150 миллилитров вот такой мне заказали вот. И еще к этому и заказали у меня вот такой дневной крем. Вот. Ну, и тоже с он тоже с этой же серии. Вот. Сейчас попробую открыть. Покажу вам. Вот такая она. Вот идет. Вот здесь идет 50 мл. Вот, кто знает. Вот. Сейчас я... А, она хорошо закрыта. Не буду открывать, потому что это на заказ. Вот. Вот такая. Вот здесь белый крем идет. Вот такой. И вот он тут очень часто у меня берет. Очень всем нравится. Прикольно. Вот. Но слава богу, что хоть мне нравится, чтобы все пришло. Потому что бывают такие моменты, которые вот... И товары, да, которые у меня очень сильно хотят, и два раза заказ делаешь, и на складе нет, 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 ну, в этот раз даже пришли те товары, которые не было на складе предыдущих этих заказов. Вот следующее сейчас заказали мне вот крем вы для рук. Вы все знаете этот крем с этим таким лосем. Вот как он там Кайри или как там он правильно называется я вечно путаюсь с ним вот все вы его знаете вот ну, тоже мне решили вот заказать и еще один заказали также крем но это уже э, более для э, зрелых рук ну он и так не так и не только там для зрелых рук но он именно что при ну как вам правильно объяснить предотвращает э, старение рукам вот увлажняет и некоторые вот частички какие там вот змушечки на, на руках еще он разглаживает. Вот такой вот крем для рук. Здесь идет 100 мл, ну и в том тоже и шло 100 мл. Сейчас я вот... Он такой вот идет белый. Вот, если видно хорошо. Ну, запах такой, знаете, нейтральный. И нету бритерного такого запаха. И как раз нормально. И что хорошо, что вот этот крем очень хорошо впитывает в кожу рук. Это главное. Потому что когда вот есть некоторые крема, которые дают пленочку липкую на руках, то этот не дает. Вот такой прикольный. Вот. Следующие заказали у меня... Мазочку Naturals, как всегда роза. Также вы много кто знаете вот эту масочку. Вот даже вам покажу, потому что это заказали свои. Вот она запечатанная. Я вам открою, покажу. Вот это можно открывать. Вот уже роза розой пахнет. Вот такая она идет, как знаете, как варенье. Вот вот такое она не могу дальше, потому что течет уже. Вот такая. Вот. Потому что сестра моя брала, очень ей понравилось и вообще. Она очень осталась довольна и это заказала еще раз. Вот такое. Вот. Дальше заказали у меня планета спа непревзойденное питание. Вот это кремик идет для, для пересушенной кожи. Это губы, локти, вот там, допустим, даже монои катикулы, даже смазывать, смазывать вот именно вот такое. Вот тоже часто берут, 75 миллилитров, вот, вот и для стопней он идет тоже пересушенная зарубелая кожа. Вот он идет такой вот белый, вот и шел без пленочки, он вот сразу вот так и шел. Вот такая густая масса. Вот. А пахнет очень сладко. Вообще вкусняшка. Какой-то даже как сгущенкой пахнет. вот Прикольный. Это у нас идет э -э -э, с маслом ши. Вообще вкусняшка. Запах шикарный. Такой сладкий, такой... сразу сгущенку вспомнил. Вот. Дальше. Пришла еще вот такая штучка. Это для разогревания рук. Вот, допустим, если вы замерзли в руки, да, он именно идет такой вот жидкий, там как гель жидкий. Вот. И вы просто берете вот так, греете. Он нагревается вот этот гель и стает очень теплый. И за это он греет ручки. Очень прикольно. Это меня тоже заказали. Вот. Очень нравится очень тоже много кто брал и честно говоря я не верил таким штучкам ну честно говоря это правда очень быстро нагревается и очень долго держит тепло вот такая вот штучка прикольная вот следующий это идет у нас вот спайддрайв и лак за что сушит за 30 секунд вот такой это идет у нас э, синий вот такой синий лак 12 миллилитров в нем вот даже номерок я вам скажу если будет видно тут, честно говоря даже его не видно но тут point blue ну, синий вот так если сейчас зафиксирует вот. плохо видно конечно а что-то руки дрожат вот плайн blue, blue, вот такой неплохой сейчас я даже покажу вот, вот такой он синий вот такой неплохой вот. И еще один такой же самый лак. Вот. Это уже идет. Mambo Melon. Это уже идет. Он такой более э, красновато. С розовым таким перламутровым идет такой яркий цвет. Вот такие, видите, он именно с перламутровым таким насыщенным цветом. Вот. Сейчас я покажу вам. он щиточка ну как у всех вот такой он цвет вот это мне подруга заказала вот решила попробовать вот. да так дальше заказала она себе также моя подруга заказала вот это идет бальзам, помада, именно та, что придает объем губам. Я даже могу вам открыть, показать. Это мне можно. Вот такая упаковочка идет. Вот. И вот такой он цветом. Вот такой он цветом идет. Вот. Также очень часто у меня его брали. Вот, очень всем нравится. Во-первых, хорошо увлажняет. И, ну, немножко, немножко как-то придает блеск. И такое ощущение, что, что вы бы всерьез немножко больше стали, чем живую. Вот так. Дальше. Заказали у меня, вот, и шла там акция. Если там закажешь в 17-м каталоге на сумму... 800 гривен, то придут вот такие часы. Вот там, в подарок. Ну, там, на, в подарок, там, можно так сказать, за 50 гривен. Вот такой подарок. Вот такие часы. Вот, интересные. Мне очень не понравились. И я решил взять вот такие. Вот. Прикольные. Дальше. заказали это уже наверное то что я говорил сейчас сейчас сейчас, сейчас. секундочку пришло то что мне уже ждали очень долго вот набор то что я говорил что у меня заказывали браслет и и часы с этого набора а это уже пришли вот такие вот сережки пришли вот и Пришло вот такое колье. И пришло вот такое колье. Сейчас я исправлю. Вот. Вот такое колье. Очень красивые, имеют богатый вид. Вот, кто у меня заказывал, очень понравилось ей. Вот она очень долго ждала. вот этот еще набор, вот такой интересный, вот такой хороший, имеет вид богатый. Вот некоторые думают, что он именно такой желтый, что даже не видно, что это типа золото. Но это подходит более, как знаете, цвет турецкого золота. Вот именно вот такой цвет не наш. Не наша золото, а более турецкое по цвету подходит. Вот, вот такое. Вот дальше. Вот заказали у меня еще вот такое сережки. Вот такие. Вот они. Очень имеет красивый вид они такие они не очень тяжелые такие средние вот они полностью в, кам... в камушках и посередине также большой такой камушек ну это я не знаю это камушек ну наверное пластмасса но ну, типа в виде жемчуга вот такой вот на гвоздиках вот такой вот интересный вот это у нас если я увижу это у нас серия сосиль и идет еще такой вот интересный. Вот. И еще у нас идет. Сейчас. Это уже у нас идет кольцо Сесиль. Вот. Также очень красивое, интересное. Вот, я сейчас вам покажу. Вот такое. Вот такое вот колечко. Это восьмерка идет. Вот это средний размер, потому что есть, если я помню, есть 17, да, 17, а, нет, 16,5, 17,5 и 18,5. Это средний, 8. Вот, вот такой он интересный идет. Вот. Имеет очень богатый вид. Вот такой. Также весь в камушках. Вот. Вот, вот такой. Интересный. Также очень долго его ждали. Вот. Ну, слава богу, что хоть все пришло. Вот. Все-таки новогоднее настроение. Ну, а что кто хочет, вот, себя побаловать. Вот так. Следующее, это у меня кольцо идет слова любви, также очень долго его ждал, его не было, вот. тоже это я хотели очень давно его и не было его на складе, вот слова любви. И в тот раз я вам показывал сережки вот такие слова любви, а это уже идет кольцо, тоже вот такой богатый вид имеет. Сейчас даже наверное я так немножко поверну, чтобы было лучше видно его. Вот, вот таким он с камушками идет, вот, вот такой интересный, типа идет как под золото, вот, красивое кольцо. Это также идет восьмой размер. Вот. Слава богу, что есть. Вот, следующий заказали у меня вот такие бальзамы. Вот такие бальзамы для губ. Это идет у нас Color Trend. Это бальзам для губ апельсин. Вот такой. Дальше идет Naturals бальзам для губ арбуз. Вот такой. Здесь идет, сейчас я вам скажу. Сейчас, сейчас, сейчас. Сколько здесь идет грамм? А даже, теперь, даже я вам и не скажу, потому что что-то я не могу увидеть. Наверное, оно все-таки решили не писать. Вот. Ну, неважно. Вот такие вот штучки. Кстати, очень классные. Вот. И еще Color Trend вот такая, это уже идет малинка. Вот первых что вот эти бальзамы очень хорошо увлажняют при любой погоде защищают и даже если очень такие конкретно пересушенные губы там немножко полопанные губы да то он очень хорошо помогает вот что что вот не знаю как остальные там бальзамы но вот эти бальзамы очень хорошо помогают потому что я себе брал какой-то там тоже именно без цветов а именно белый прозрачный такой Честно говоря, у меня очень часто губы пересушены, это очень хорошо помогает. Даже когда потрескался, допустим, губы, и когда намазал, и через день, даже через два дня, если постоянно мазать, оно очень быстро все проходит. Хотя вы сами прекрасно понимаете, что губы очень долго заживляют. Ну, такой бальзамчик очень быстро заживляет. Очень довольный, и все у меня берут. Вот. Прикольно. Редко такое бывает. Вот. Дальше пришли мне вот также по акции вот, вот такая сумка вот она вот такая это идет у нас сейчас вам скажу название марла называется вот такая она вот такая большая идет вот таким вот дном квадратным вот такая прикольная здесь там идет видите брелок идет вот такой на ручке висит вот такая интересная она идет под кожу это не ткань это идет под кожу вот очень интересная такая имеет очень богатый вид вот такая хорошая вот следующая меня вот заказали такую сумку. Это идет у нас э, так, решелье. Решелье бэк. Вот такая сумка. Я сейчас одну покажу. Ее тут плохо видно. Конечно, что так запакована. Это идет серо черный А сейчас именно одну я могу открыть. Такая же самая пришла. Только здесь идет черная с оранжевым. Вот. Сейчас я вам покажу. она запакованная все идет. Вот. вот сейчас. Если кто-то помнит, есть она в каталоге вот такая вот сумка. С одной стороны она идет оранжевая, а с другой стороны она черная идет. Вот такая она большая. И плюс можно делать вот так. Сейчас покажу. Сложить. И получится вот такая вот сумка. Вот. Так что можно делать и вот так. И вот так. Такая вот. Прикольная. И то, что я показывал, то у меня заказывали. Там была серая, черным. Ну такая же самая. Вот здесь такое вот. Вот она такая широкая идет. Просто нормальная. Вот. И сейчас покажу изнутри. Вот идет вот на таких вот. Мэри с такими двумя собачками. Вот. А в средине у нас идет вот такая она вот полностью она такая мягкая идет это хорошо здесь нет вот именно там отделений тут сразу идет она полностью без отделений вот такая вот, без отделения идет и плюс по бокам идет два кармашки. ну это так понимаю два кармашка идет для мобильного еще для там для кошелька можно для мобильного для кошелька и во второй стороны тоже есть кармашек ну, тут, здесь идет кармашек именно уже вот на молнии вот идет кармашек сбоку вот и вот такая сумка очень интересная. Во-первых, что она очень вместительная. Вот. Также сделана более под кожу. Сделана качественно. Нету нигде никаких ниток. Молнии хорошо застегиваются. Вот. Ничего именно такого нет. Все именно качественно прошито. Все именно сделано. Вот. То, что хорошо, даже вот сюда даже можно и положить, если есть вот и нетбук, даже влезет спокойно сюда. Ну, даже может и ноутбук, зависит какой размер. Вот. Ну, вот такая вот. Прикольная. Вот. вот такая сумочка. Вот. Вот и мои все заказы. Все, вроде больше ничего нет. Все, спасибо вам за просмотр. Мне очень было приятно быть с вами. Вот, и до новых встреч. Целую, люблю, Игорь. Пока.